надо, работаю, работаю, арбайт. И поэтому, когда мы что-то любим, энергия нас наполняет, и мы чувствуем радость. Конечно, мы хотим еще. Очень. Да. Очень. да. И тут мы начинаем понимать, что то, что люблю, имеет еще и меру. Потому что больше меры уже не люблю. Почему? Не зря говорят, да, что яд это не вещество, это доза. Нужной дозе и яд лекарства. А в ненужной дозе и лекарства. Я. В нужной дозе и ваш бизнес лекарства. А в ненужной дозе убивают вас и всех остальных. Вот я понял с этой ситуации, что бизнесом таким, как вы, надо заниматься быстро, но коротко. Пришел, сделал за час то, что можно другие там за неделю делают. 23 часа твои. То есть если вы что-то делаете, то делайте такое, что страшно делать. Страхните себя. Сделайте что-то такое, чего вы боитесь. На самом деле боитесь не потому, что оно страшно, что там сидит кто-то с автоматом, а потому что просто не делали. Что люди подумают? Ты быстро сделай, они не успеют подумать. Поняли идею, да? Сейчас пришло время действовать быстро. Это называется решительность. Не наглость, а решительность. Будет не умный выигрывать. Что такое кризис? Да, Изменения, к которым я не готов. Можете тоже написать себе фразу. В вашем бизнесе будут кризисы. Что такое кризис? Изменения, к которым я не готов. А если готов? Это возможность. Ой. Ребята, тогда в шаровом навали. Да? Курс доллара, завтра 200 долларов гривен за, за это самое. Вы сегодня об этом узнали. Завтра у всех кризис. Что вы сегодня делаете? Покупаем долларов. У вас куча долларов. Так у меня... Даже если гривен нет, у вас будет куча долларов. Почему? Телефон есть. А если вы только гарантируете, что завтра 200. Да? А завтра у всех кризис, а у вас нету кризисов. В природе нет противоречий. Закон естественной простоты. Можете записать жирный. В природе противоречий не существует. Единая, гармонично работающая, совершенным образом работающая система под названием Вселенная. Невероятным образом работает. Работает по наименьшему пути, с минимальными усилиями. Вселенная не любит делать рутину. Никогда в жизни не будет Вселенная делать рутину. Ни, ни одно дерево не будет напрягаться, на семинар ходить, чтобы расти. Оно просто будет расти. Почему? Потому что она любит расти. Солнце любит светить. Рыба любит там нырять в воде. А собака любит гавкать. Кошка любит нявкать и ничего не делать. Да? Это естественно. да, Все естественным способом, кроме одного. Как вы думаете, кого? Человека. Единственное чудо, которому не имется домой идешь, ты даже сегодня будешь идти домой, там сидеть. Это я неделю просил, что я этого раньше не знал. Чего он тебя напрягает? У него работа такая, тебя напрягает. Это единственный насильник на всей планете, который находится у нас между ушами. Вот это правда. Самое интересное, с ним не надо сражаться, потому что единственный, кто вам подсказывает с ним посражаться, это кто? Он же. Это он же. Он так живет. А ну-ка напади на себя и погрязи себя. виной, виной там или еще какой-то хренью и так далее. Нет, этого красавца надо полюбить. И поэтому иногда то, что мы любим, становится тем рутиной. Мы думаем, а я это не люблю. Я уже это делал. Нет, ты себя не страхнула. И иногда это кажется уставшим. У нас люди ленивые. Это неправда. Потому что когда человек отправите хорошенько отдохнуть месяца на три, запретите ему работать и звонить. Вообще ничего не дайте. Вы сами в отпуске были? Сколько вы держите? Ну, на четвертый день. Четвертый, пятый день уже с ума сходишь. Значит, я лежу. <связываю> да? Уже вот три дня отлежался на зло всем. Последний на зло жене. Банемая. Была бы не дала. Первая в три, да. Нет ничего, что так выводит женщину, как ничего не делающий мужчина. Отрезался, дальше не можешь сидеть. У Киосаки, нет, у, у Киосаки, когда он достиг финансовой свободы, позвонил своему наставнику. Все, я свой уровень достиг, достиг там, не знаю, седьмой уровень, восьмой, девятый, первый. Звонит, говорит, и что ты будешь делать? Я буду год ничего не делать. Слушай, дорогой, я тебе прошу только в одном. Месяц ничего не делать. Так я год не буду ничего делать. Я знаю. Месяц пообещай мне, поклянись мне, что месяц ты вообще ни о чем не будешь делать. Ты будешь думать только об одном. Зачем ты тут живешь? И никакой работы, никаких звонков. Найди один ответ на вопрос. Зачем ты живешь на этой планете? Какого хрена ты сюда пришел? Ты какого родился? Какого числа или какого хрена? Зачем ты тут живешь? Вот он его заставил, говорит, я понял, что финансовая независимость только для того и нужна, чтобы понять самый важный вопрос. Потому что когда ты его начинаешь понимать, ты начинаешь понимать, зачем мы живем. А это есть и вещи, которые мы любим. И если мы живем ради этого и делаем это, то что мы чувствуем?